Президент Украины досрочно прекратил полномочия Верховной Рады 7 созыва. Выборы нового парламента состоятся 26 октября. Днепропетровск продолжает принимать беженцев с Востока, помогает с расселением, с работой, с устройством детей в школы и детские сады. Кроме того, город разрабатывает новое положение по МАФАМ. Мы преображаем центральную часть города. Там уже полностью снесен памятник Ленину. Что будет сооружено на его месте и какие еще преобразования ждут. Днепропетровск. Об этом и не только. Сегодня говорим с первым заместителем городского головы Вадимом Шибановым. Добрый вечер, Вадим Анатольевич. Здравствуйте, Лейла. Итак, президент распустил парламент, об этом только ленивый не говорит. Досрочные выборы состоятся через два месяца. Глава государства четко обосновал свое решение, но тем не менее, многие продолжают спорить вокруг этого решения, задавать вопросы, почему именно сейчас нужно проводить выборы. Скажите, пожалуйста, как бы вы лично, как чиновник, политик смогли бы аргументировать необходимость досрочных выборов в Верховную Раду 26 числа? Президент, кандидат на пост президента Порошенко Петр Алексеевич, когда он баллотировался, он говорил, что этот парламент не отвечает уже социальным запросам общества. Поэтому он просто выполняет сейчас предвыборные обещания. Я в этом плане с ним абсолютно солидарен. Вы же видите, что Июнь, июль, как саботировались некоторые вопросы парламентом. То есть уже ТРП цервався. В принципе, так и предполагалось, что на День независимости будет решение о распуске парламента. Единственное, конечно, что омрачает, что не принят новый закон. То есть мы но хотим новый парламент избрать по старым, по старым лекалам. То есть те же округа, та же смешанная система, отсутствие открытых списков, что не совсем как в наше время правильно. Люди хотят видеть, кого они избирают через партийные списки, чтобы это не были троянские кони, как Топала, вы помните, были ситуации, чтобы потом опять не были переходы с фракции в фракции. Да, да, да. Да, да, Вот это вот сейчас вопрос номер один. Спасибо. Напомним, что работаем и в прямом эфире. Вопросы нашему гостю можно задавать по телефонам 740-1041, 740-1042. Их видеть вы на экране, а также через наш сайт 34.ua. Кстати, на сайт пришел вопрос еще до эфира. Его прислала Владислава. Она спрашивает, когда городу готовится к выборам мэра. Напомните нашим жителям Днепропетровска, когда у нас местные выборы выборы мэра отдельно от выборов в городской совет не производятся. Очередные выборы депутатов городского совета и мэра – это в конце 2015 года. Если новый парламент или президент решит, что, этот, что нужно делать досрочные выборы по всей стране, значит они примут такое решение. Очередные выборы в октябре 2015 года. Если Хотя президент говорил, что... Сначала он инициирует роспуск парламента, потом выборы парламента, после этого конституционная ассамблея принимает принятие новой конституции, и уже после принятия новой конституции, где произойдет децентрализация власти, тогда он будет инициировать роспуск всех местных советов и по новым правилам выборы новых. Но есть нюанс там в законе о выборах местных советов: есть норма полугодичной. Норме. То есть если вы объявляете до выборы а, за полгода, ну не позже, чем за их можно бить не позже, чем за полгода. Угу. Как только вы перешагиваете эту дату, вы не можете объявлять досрочные выборы. Интересно. То есть мы в правом каз... можем оказаться в правом казусе. То есть сами себя туда загоним. Ну, угу. Как закончится Конституция. На самом деле изменение Конституции ну, намного важнее чем выборы в местные советы. Да, они важны, но по приоритетам все-таки я бы ставил на качественные изменения в Конституцию, для того, чтобы произошла реальная децентрализация власти. Это ту, которая хотя бы, по большому счету, на местах все. Ну, дай бог. Еще такой вопрос. Не секрет, что, естественно, каждый сейчас ждет изменений только к лучшему. На этой неделе состоится презентация возможностей Днепропетровска в Грузии. Что именно будем презентовать, об этом я спрошу у вас позже. Но сейчас хотелось бы узнать, какой опыт Грузии мы можем перенять. И Днепропетровск не в целом в Украине, а в Днепропетровске. Ну, сам, вот сейчас идет э, поиск площадки под строительство, то есть не переделку здания, а под строительство дома юстиции. То есть э, как в Риме было высказывание "Судьи кто?". Угу. С этого начинается все. То э, мы хотим все-таки пойти в этом месте по опыту Грузии, чтобы в одном месте человек получал услуги от власти, неважно это городская, областная власть. То что человек пришел и получил услугу. Это дом юстиции. Это вот опыт Грузии, который мы хотим перенять. А Грузия это достаточно быстро сделала, очень быстро. И в том числе отдельно вы сами сказали, что будет строиться здание. Есть ли уже известно ли где или это секрет? Пока идет подбор площадок. То uh -huh. есть подбор площадок, потому что это достаточно сложная логистика. То есть должна быть парковка, где-то на 300 мест, машиномест, возможность до, до, ну, добраться туда и общественным транспортом. Uh -huh. Это не должно быть в, ну, в каких-то спальных районах, а плюс-минус центральная часть. Поэтому это где-то там набережная, э, Нагорный район, и то под вопросом. Ну, вот как бы вот в этих uh -huh. где-то местах. Uh -huh. Но ну, а сроки есть какие-то? Чем быстрее, тем лучше. Это уже делать надо было вчера. Просто у нас много сил, что у города, что у области все-таки занимает война. Мы все-таки с вами на передовой. Вы в начале программы сказали, что мы принимаем переселенцев. Сирены вы слышите, то есть Мечниковый военный госпиталь принимают. Трехсотые, двухсотые, к сожалению, тоже. Это занимает огромное количество нервов, энергии, ресурсов. Поэтому... Это параллельным путем. Но сначала все-таки то, что сейчас. Мы боремся, защищаем спокойный мир наших граждан. Но об этой части жизни Днепропетровска мы немного позже поговорим. А сейчас все же хочу вернуться. Какие именно возможности Днепропетровска мы можем презентовать в Грузии? У них берем опыт, естественно, это хорошо. А чем мы можем их удивить? Ну, смотрите, то есть на сегодняшний день Днепропетровск стал деловым центром Украины. И мы этот, это хотим развивать. То есть это стал сейчас крупный логистический центр. У нас автомобильный, железнодорожный, речной транспорт, речной порт. Три рядом аэропорта, даже если Днепр, там, например, не справляется. То есть и Кривой Рог, Запорожье. То есть близость очень большая. Как ни парадоксально, товарная биржа «Перспектива» — это 75% объемов продаж по Украине. То есть для меня тоже было открытием. Поэтому на сегодняшний день Днепропетровск, ну и вместе с областью, это мы везем презентовать как инвестиционно привлекательный регион. регион плюс мы подписываем соглашение с городом Батуми о сотрудничестве, то есть у них много хотим взять опыта, как они перестроили набережную, как они повернулись к бизнесу. Премьер-министр джари как раз это будет рассказывать. Я буду выступать в Кутаисе в парламенте. Вот о составе делегации хотелось Вы сказали, что... Состав исключительно городской. Это угу. Наталья Алексеевна Чернышова, руководитель департамента внешнеэкономических связей. Есть еще люди, то есть по, по, по направлению второго промышленная палата, угу. я как руководитель делегации. То есть состав небольшой, uh -huh. мы туда летим за деньги канадского проекта, так называемого. Это local development, то есть это развитие городов. То есть поэтому из бюджета не копейки, что тоже для нас важно. важно. Да, потому что как бы сейчас каждая копейка на счету. Поэтому мы воспользовались этой возможностью. И плюс в конце, 5 числа перед отлетом, у меня будет 6 часов, я буду презентовать на инвестиционном форуме, который будет проходить в Батуми, как раз инвестиционные возможности города, ну и заодно области, да, как у меня есть опыт и областной, и городской. Безусловно. Спасибо. Хочу напомнить, что работаем мы в прямом эфире 740 10 41, 740 10 42. Это наши телефоны. Звоните, присоединяйтесь к беседе. Ну кроме внешних отношений, сегодня Днепропетровск работает по многим направлениям, и одно из них – наведение порядка на улицах Днепропетровска. Уже не год, не один год в городе поднимается вопрос незаконных строений на улицах и во дворах города. В простонародье это все называют ларьками. В многомиллионном Киеве их всего лишь 4 тысячи, у нас их сейчас я подсмотрю, да, около 7 тысяч. Скажите, пожалуйста, по-моему мы... Подходим потихоньку к тому, что их будет становиться меньше, потому что есть разработка нового положения по мафам. Что это за документ и какова судьба этих несчастных ларьков? Все с одной стороны сложно, с другой стороны плохо. То есть здесь нужно найти тонкую грань, чтобы не убивать предпринимательский дух, который у каждого из нас есть. Мы украинцы предприимчивы по натуре. Но с другой стороны, и нельзя этим предпринимательством заступать на территорию обычных людей, которые уже не могут пройти даже. Да, да, личное пространство, да. Mm -hmm. Создана рабочая группа, куда входит представитель разных общественных и предпринимательских организаций, но мы завязаны все-таки на законы, да, то есть есть закон э, постановок кабмина, есть приказ буда и уже разные споры были, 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 все равно мы выходим э, на то, что это пока проект, да, то есть… Э, мы через главопо определим места, возможно, дислокации именно вот этих временных сооружений. То есть это, временные. После этого земля под ними будет отведена без аукциона на коммунальное предприятие. Угу. И дальше коммунальное предприятие будет заключать договора с предпринимателями, а управление торговлей совместно с ней будет определять, что, чем здесь можно заниматься. То, то есть, есть можно я перебью? Получается их не то что искоренят, а от, переведут на определенные установленные места? Естественно. То есть будут правила, по которым и городу в принципе хорошо, mm -hmm. потому что он понимает, где, он, он понимает, где стоит э, ларек и чем он торгует. И плюс человек, который там занимается бизнесом, будет понимать, что к нему теперь каждые 10 минут не могут подходить. Там, все разные, разные желающие поучаствовать в его бизнесе. Помочь. Помочь, да. По, ну, я говорю, поучаствовать, быть соучредителем в его бизнесе. Поэтому это движение с двумя, ну, двустороннее движение. То есть предприниматели сами говорят, нам давайте быстрее. Хотя для некоторых, кто как бы сейчас помогает, чем дольше мы тянем, тем лучше. То есть когда есть без, без, работа без правил, тот, кто этим пользуется, тот как раз получает сейчас дивиденды. Ни для кого не секрет, это секрет Полишинеля, что с каждого ларька 300-500 долларов в месяц куда-то уходят, 7 тысяч на 500 и вы получаете объем теневых mm -hmm. денег. Это достаточно большая сумма, поэтому драка за, за нормальные правила игры ну, идет ну, такая серьезная. Серьезная. У нас есть телефонный звонок, давайте послушаем, а потом продолжим. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Как вас зовут? Меня зовут Людмила. Какой вопрос у вас? Я бы хотела узнать, когда искоренится вот эта вот торговля на улицах, которая просто позорит наш город? Знаете, чем быстрее, тем лучше. Я за. Угу. Но, опять же, как всегда, у нас в украинском языке есть слово «але», да, которое может умножить все, что ты раньше сказал. Уже даже в этом году Кабмин принял постановление, по которому нельзя проверять предпринимательскую деятельность. То есть такая дерегуляция рынка. И, они, и люди пользуются этим, скажут, вы нас не имеете права проверять, и до свидания. Потому что у них нет ни разрешения на торговлю, угу. непонятно, где они взяли этот товар, с земли торгуются этими пирожками. Стихийно. Стихийное, да. То есть на э, вопросы, там то, на том же братьев Трофимовых, мы хотели убрать несколько ларьков. Тут же люди… Бунт. При, бунт, нет, мы привыкли к этим э, сладкоежкам, не да, убирайте. Да, люди, обычные жители, по-моему, вышли, не продавцы, а да. потребители. И как тогда вот с этим соотноситься, то есть я почему говорю здесь тонкая грань, чтобы угу. и бизнес не убить, с другой стороны, вот когда люди жалуются, то есть тоже, вот как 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 это взвесить? Поэтому Иди рабочую группу создали. Угу. Спасибо. Еще один звонок, давайте примем. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, как вас... пожалуйста, это район Космического Майдана. Там Бодровский рынок. Киоски стоят э, настолько близко к дороге, перекрывают пандусы и так далее. Ага. Далее стоит э, в 5 метрах от э, дома э, э, Шарума и все запахи на балконы. Мусорные, э, я, мусорные ящики в полтора метрах от дома. Это все со стороны Жавкневого района. То есть, я так поняла, житель обеспокоен тем, что в конкретном районе, в Жавкневом районе есть проблема. Будете бороться точечно, либо это... Как вы начнете? С определенного Нет, района вырабатываются города? вырабатываются правила. Угу. Сейчас идет инвентаризация по всем районам, таких вот ларьков, как мы называем. Угу. И после того, как правило будут приняты сессии городского совета, мы тогда будем выезжать и постепенно, постепенно то есть, если они не соответствуют правилам, предлагать самим демонтировать. Если отказываться, мы будем демонтировать это уже силой и угу. свозить на какую-то там площадку, чтобы они могли потом куда-то его забрать, потому что это все-таки их собственность. Ну, как правило, за собственностью никто не приходит, угу. если демонтируем. Спасибо. И как вот вы буквально только что ответили на мой следующий вопрос о том, что... Да, это наболевшие вопросы. И в то же время давайте признаемся себе, и что некоторым нашим согражданам закон не писан. Вот сама процедура, как вы будете бороться, как будете устранять эти наливайки, ждет ли реорганизация только мафы или все дело производства городского совета, на каком этапе это все будет переобразовываться в конкретно в этой сфере. Дело производства, вы имеете в виду? Или нет, наливайки? Я, наливайки я имею в виду. Ну, наливайки да. это что та же, это, такие же эти споруды, которые ну, непонятно как взялись и куда, куда платят деньги и травят людей. Угу. Поэтому я еще раз сначала правила игры, угу. а потом их применение. Ни в коем случае не наоборот, потому что тогда это будет зависеть от личностного фактора. Этот нравится, этот не нравится, этого снесем, этому ладно оставим, нет. То есть, если выработали право, тогда как бы все по ним будем и работать. Я думаю, что это более э, правовой в правом поле лежит, чем, ну, там, самодурство какое-то. То есть захотел того снес. Ну, я не, я, как бы это не мой путь. По поводу дела производства две системы сейчас ну, тестируются. А, мне не нравится, как у нас в ворсовать это идет. Две Конкретно, систем... вот я прошу прощения, что перебиваю. Чем это отразится на простом человеке? Как, ну, как минимум не будет, не будет перестанет возможность потерять документы uh -huh. сколько я уже я когда слышал что куда сюда пришел что теряются документы ну для меня это нонсенс. то есть в обл администрации, там где я работал уже два раза да то есть до 2010 -го года сейчас а, ну потерять документ физически невозможно потому что он на входе сканируется и даже если ты потерял как бы какой-то документ он в, все равно в физическом виде существует его можно распечатать и дальше с ним идти Поэтому сейчас две системы э, тестируются. Это DocProf, который в обл. администрации работает, и параллельно нам предложил приват, а, приват док. То есть у каждой есть плюсы и минусы. Мы на двух управлениях их тестируем, чтобы мы не угробили старую систему, а новую не предложили. То есть очень взвешенно. Угу. И когда на какой-то одной остановимся, мы тогда будем ее имплементировать для работы в горсовете. И, ну, первое, это упростит документы потому что эти пачки бумаг, которые, это пачки бумаг которые я каждый день подписываю, это, ну, ни в какие ворота не лезет. То есть это просто куча бумаги, куча времени, то есть люди приносят, уносят. Я не могу понять, почему я не могу входящие документы, которые я должен расписать на департаменты, в электронном виде просто расписать, чтобы люди не тратили свое время физически на получение у меня документа и потом прийти... Ну, это, Много ну, лишних движений обычным языком, если то назвать. Есть, переведя на бизнес-язык, если бы это было в бизнесе, бизнес должно был давно был бы был бы уже банкротом. Mm -hmm. Раз вы у нас я не могу не коснуться работы центра помощи Днепра, который, кстати, был создан по вашей инициативе. Скажите, пожалуйста, сколько на сегодняшний день жителей Луганска и Донецка уже живут 400. и продолжают в области, поступать? Да, поступают. Каждый день по 200-300 человек. И, по большому счету, мы уже начинаем захлебываться от места размещения. Вот. Буквально сегодня у меня был такой скандальный вопрос. Приехала семья и кулаком по столу. Вы нас должны поселить в центре города, потому что мы так хотим. Откуда семья приехала? Донецк? Да. То есть им предлагают сейчас дом в одном из районов области. Кренчанский, Магдалинский районы. Где-то в селе, да. да? Они говорят, нет, категорически нет, мы им, тогда извините. То есть если вы сейчас откажетесь, другая семья туда поедет. Потому что если вы от пули убежали, то дом э, это уже благо. Потому что мы помогаем с трудоустройством, э, все как бы ну, не бросают никого на произвол судьбы и питанием, и медикаментами. И детские садики, и школы. Вот вы как раз снова забегаете вперед. Так у меня это огромное работа. количество я, я вопросов, которые я подготовила. Давайте конкретно. По жилью вы сказали, что сложности, зах... сложно сложности. Сейчас, вот в, по четвергам, у нас селекторы с э, Гройсманом и все службы. Это какой-то центр, который э, проблема переселенцев. То есть, один из вопросов, который хотим решить через постного кабмина, это все-таки дать возможность заселять вне жилые помещения. То есть очень много в общежитиях и, ну, скажем, холлы, да, которые отапливаются, есть туалет, но юридически ты не имеешь права поселить. Uh -huh. Люди говорят, мы поставим картонные перегородки, там это все равно на 3-4-5 месяцев. Все равно мы потом хотим уехать. Либо ну, хотя бы адаптироваться, убежать. Мы, мы хотим, а законодательно это невозможно. Потому что как только мы это сделаем, через полгода, через год, Прокурор скажет «нельзя» и начинается уголовное дело. Поэтому ну, тут нужно уже решение, помощь центральной власти. Mm -hmm. То, что мы ставим перед ними. Ну, дальше второй вопрос, самый сложный, который не решен, это с правовой статус. То есть все такие... Кто все, они? Они такие же граждане Украины, как и мы с вами. Поэтому даже вот на сегодняшний день для помощи переселенцам с э, Востока, для Днепропетровской области не выделено ни копейки. По нашим подсчетам, область и город уже потратили около 12 миллионов гривен на разные мероприятия. Угу. Гемодиализ – это э, переливание крови. Да. Это э, еда, это оплата коммунальных услуг. То есть он так потихоньку-потихоньку, но деньги тянутся. А если бы у них был статус переселенца? Если бы был статус, то это бы дало возможность соцзахисту не только по зверну, а просто из-за статуса какую-то финансовую помощь выделять. выделять да. Поэтому мы предложили взять за аналогию, как по детям Сиротам, у них есть программа ⁇ Гроши ходят за детьми ⁇ То есть мы можем точно такую же программу сделать по переселенцам. и деньги не через там, соцзахист, не через еще что-то, а напрямую с державного бюджета на карточку. То есть деньги напрямую идут за человеком. То есть этой лазейкой можно воспользоваться или вы уже собираетесь? Если, ее? ну, это мы сейчас предложение угу. выносим, Кабмин вот, просит такие возможности, потому что все что задыхаются. То есть, потому что вопросы у всех областей, независимо от того, сколько людей они приняли, одни и те же. Это деньги на медикаменты, то есть это на гемодиализ тоже, диабетики, то есть это все деньги областного городского бюджета. То есть на гемодиализ мы потратили уже более 2 миллионов гривен. А без гемодиализа люди не могут жить. Эти деньги должны с областного бюджета. Мы просим перенаправить деньги с центрального бюджета, которые идут на область, В Донецкой области и просто на Днепропетровскую. Ничего сложного здесь нет. Все равно не решается вопрос. То есть вопросов ну, много. И опять же, еще одна проблема – Запорожье, Нет, Херсонская, Николаевская, Одесская области сказали, мы закрылись, езжайте все в Днепр. Там богатый город, он найдет вам применение. То есть и почему у нас такой наплыв, то сегодня даже штурмом брали центр, то есть номерки на руках для того, чтобы понимать, что мы можем помочь. Но это уже ну, с каждым днем тяжелее и тяжелее. Вадим Анатольевич, на помощь, еда. Вот видите, вода. вы снова забегаете. Еда, да. вода, средства гигиены, особенно для детей, то есть памперсы. И уже потихоньку, мы ну, вступаем скоро в осенний период, то есть какие-то теплые, начинать вещи, даже если они не новые, но хорошо отстиранные, просто приносить обувь. Потому что люди, действительно, многие, видно, приезжают, вот, вот в чем мать родила, приехали, здравствуйте, мы его от пули убежали. Поэтому еда, вода, средства гигиены. Ну, ежедневный. Самое необходимое. Да, да, Давайте да. еще раз напомним адрес, куда вы... А людям... 119а 770 88 30 или 40. Угу. Мы поговорили о жилье, о проблеме с жильем, о проблеме с работой в том числе. И скажите, пожалуйста, многим деткам из Луганска и Донецка придется идти в школу в Днепропетровске. Как с этим вопросы обстоят? Школами легче, то есть там есть возможность уплотнения, поэтому и там нет такой жесткой очередности, как вот электронная очередность по садикам. С садиками самая большая проблема, многие садики и до этого были перегружены, поэтому ну, ищем возможности но увеличиваем группы, потому что мы не можем детей оставить на улице. Сложно, но, но решаемо. решаемо, да. Угу. И раз вы в гостях, снова немного перейдем на другую тему. На прошлой неделе в Днепропетровске демонтировали постамент памятника Ленину. Это подарок горожанам дню независимости. Кто-то воспринял как подарок, но у кого-то все равно это спорные чувства вызывает. А скажите, пожалуйста, когда будет известно, что же будет на месте? Ленина и на месте постамента, и что вообще и есть ли уже окончательное решение названия улицы, которое тоже вызывает много спор. Площади. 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 Ну, площадь же уже названа, поэтому вопросы. Остается. Все, да, герой Майдана. Все, что на месте территории, которая, на которой стоял памятник Ленина, разные концепции. Я думаю, что э всех, кто неравнодушны, что с ней будет, э или глава Пу, или к нам в горсовет, свои предложения, мы будем все равно горожан спрашивать конкурс объявляет а он сам собой напрашивается мне уже несколько Какие предложений уже есть идея? А, идеи то есть вокруг вот этой вот гранитной стены поставить велопарковку угу. чтобы можно было велосипеды ставить по европейски там, да плюс такие вот столики на которых можно подъехать на велосипеде посидеть поговорить такая ну, зона общения это одно из есть там какая-то стеклянный шар с которого будет светиться там что-то в небо показывать. И таких на самом деле ну, много. То есть у нас люди творческие, поэтому я думаю, что конкурс нас ждет такой, захватывающий. захватывающий. Да, да. Известно, что собираются переименовывать не только. чей площадь уже переименовали, а какие изменения ждут улицу Лени, Ленина? Ули, улица Ленина, то есть план, опять же, план, да, улица Воскресенская, потому что Почему? эта улица до, до революции вела к городскому кладбищу, угу. где сейчас Днепроарена, и там была церковь. То есть церковь воскресенье. И поэтому, в принципе, ее вообще ни у кого не вызывает а, споров это переименование. Там, улица Дзержинская, улица Фабровская. Это Фабр, помните, кто такой был? Первый губернатор Екатеринославской губернии. Тогда еще. А, сквер Ленина за убрать да, название, присоединить просто к парку Глобы. То есть все это. Да, то аллея между, от проспекта Кирова низа до Комсомольской, убрать это название проспект Кирова, аллея героев. Лей Героев 1 это ОДА, Лей Героев 2 это был рад. все Это идея все жителей города, либо вы собираетесь каким-то координационным советом, как происходит? На самом деле, оно, эти изменения уже давно напрашивались, то есть предложения идут, Вернуть да, они берут да, к себе, то есть там та же Кассиора, которую давно планировали переименовать, да, то есть это у, планируется у, улица бульварная. И таких предложений много. И разговор о том, что это дорого, ну вообще не, не ну, рассматривать смысла нет. Вам будет стоить, если у вас, я не знаю, по какому адресу, то есть если у вас поменяется адрес, 85 копеек стоимость штампика в паспорте. Все остальное, С да, ну смешно, смешно. Смешно, да, обсуждать. Я все время говорю, что коммунисты в 1970 году, когда пришли, они вообще не заморачивались по поводу суммы и чего. То есть они директивно назначали свои названия, лишив нас истории. То есть мы хотим сейчас эту историю восстанавливать. Даже, может быть, сейчас это некорректно приводить пример. Тот же Питер, та же Москва возвращают старые названия. Помните, начали с Тверской? Да, но мы не делаем, как они, нет, мы просто хотим выдвучиться. Потому да? что все равно любая нация хочет иметь связь историческую. То есть у нас эту связь насильственно разорвали. Сейчас потихоньку дух, ну уже не потихоньку дух выходит наружу, вы видите, 23-24, вы видели, сколько людей в вышиванках, сколько с флагами, и никто же никого не заставлял. То есть у нас в дух свободы, он нам присущ. Поэтому его вот упридушивали, сейчас он скрылся. Поэтому все у нас будет хорошо. Вадим Анатольевич, время, к сожалению, очень да, у нас ограничено, но я бы хотела услышать, уверенно, многие жители города, как насчет дня города, буквально пару слов, как мы будем его... Программа сейчас разрабатывается, одно скажу, что не будет фейерверков, то есть концерты будут, но без, без пафоса, без помпезности, все в патриотическом русле. То есть вы же видите, как набережная была заполнена и площадь Героя Майдану. То есть будет плюс-минус так же самое, но не праздновать мы не можем. Но и с учетом э, исторического момента военных mm -hmm. действий мы тоже понимаем, что как бы сдержано, но мы дух должны поддерживать. Как говорят, не праздновать, а отметить. Отметить, да. Ну по самой дате есть вопросы. Почему буквально вот... Ну, кодок намного раньше появился, чем... Поэтому сейчас вот историки занимаются вообще реально, когда было заложено здесь первое поселение, и с того момента, может быть, будем считать, может быть, придется менять э, дату. Спасибо вам за интересную и содержательную беседу. До новых встреч в нашем эфире. В гостях погляда сегодня был первый заместитель городского головы Вадим Шибанов. Если вы пропустили важную или нужную вам информацию, напомним, программу можно посмотреть на сайте 34.ua. Далее на нашем канале еще много полезного. Не переключайтесь, и до встречи.